with that when you kill it? Kill him, Dale. It's not funny. It's time to sign in now. They're gonna prick your finger just to take a little bit of blood. Shh, Fran. Fran, it's okay. Just sign in and I'll go meet you down with the little kids, okay? I'll find you after, I promise. Everything's gonna be okay. Shh, I promise. It's going to be okay. Jen. And Ben. Good. Welcome, welcome, welcome. Happy Hunger Games! Now, before we begin, we have a very special film brought to you all the way from the Capitol. Welcome, welcome, welcome. Happy Hunger Games, and may the odds be ever in your favor. Now, before we begin, we have a very special film brought to you all the way from the Capitol. And now the time has come to select one courageous young man and woman for the honor of representing District 12 in the 74th Annual Hunger Games. Very exciting! Met him before? Hey, Mitch? I've stepped over him a few times. You know, Candace, this guy is our mentor. He did win it once. Look at you. You look beautiful. But you better tuck in that tail, little duck. Quack, quack. I laid something out for you, too. I'm fine. You'll stand out. Okay. Unbelievable. The two of you are just... incredible. You look pretty good on fire. So do you. To which I finally say, dear, that's not like I've met a little David. You should join us. They've served your favorite. Oh, lovely. Where's Peter? Oh, he's in his room. Tomorrow is the last day. They let us work with our own tribute, so you and I will be going down at 9. What about him? Says he wants to train by himself in Helen. You and I will be going down at 9. What about him? Well, he says he wants to be trained on his own from now on. What? Well, this kind of thing does happen at this point. There's only one winner, right? You know what that is? From District 1. And 2. They train at a special academy until they're 18.
and they volunteer. He can throw a 100-pound sack of flour right over his head. I've seen it. Well, I'm not going to be killing him with a sack of flour. No, but you might have a better chance of winning if somebody comes at you with a knife. I have no chance of winning. He can throw a 100-pound sack of flour right over his head. I've seen it. I'm not going to be killing anybody with a sack of flour, am I? No, but you might have a better chance of winning if somebody comes after you with a knife. I have no chance of winning. None. All right? Katniss Everdeen, District 12. Turns away from you. To bet. But if I could, I'd bet on you. I'm not allowed to bet. But if I could, I'd bet on you. They're not the only ones that can make alliances, you know. It's okay. I'm not gonna hurt you. Really? Yeah. They're not the only ones that can make alliances, you know. We need a signal in case one of us gets held up. Okay, like what? Mockingjays. Mockingjays? How do mockingjays? Back home, we use them to signal all the time. You teach them a tune, and they send it back and forth across the fields. Here, watch. Oh, that's nice. You try.
Why did you help me earlier? You didn't have to. Hey. Hi. Why did you help me back there? You didn't have to do that. Why did you? Just like anybody else when the time came, but I just keep wishing I could think of a way to show them that they don't owe me. You know, if I'm gonna die, I still wanna be me. You know, I'm sure I would when the time came, just like anybody else, but I just keep on wishing I'd think of a way to show them that they don't own me. You know, if I'm gonna die, I still wanna be me. Does that make any sense? What was it? Sword. It's bad, huh? No. Yeah, it is. You're gonna be fine. No, I'm not. It's probably hunt around here. We don't have any food left. Okay. Should I take the bow? I'll get some berries. Go! Are you okay? I heard the cannon. I thought... That's Nightlock, Peter! You'd be dead in a minute! I didn't know. You scared me to death. Damn you. I'm sorry. I'll do it. You fed me once. I think about that all the time. How I tossed you that bread. I should have given it to you. I should have gone out in the rain and just given it to you. Peter, your medicine. Yeah, I'm going alone. Peter, you can't walk and you need it. Candace, you're not going to risk your life. I'm not going to let you. You would do it for me. Why are you doing this? Caesar Blickerman! Thank you! Thank you! Welcome! Yeah, there is this one girl that I've had a crush on my entire life. Aha. I don't think she even noticed me until the reaping. Peter, here's what you do. You go out there and you win this thing. And when you get home, she will have to go out with you. Don't you think, folks? Who knows love? Who knows love better than I? Thanks, but I don't think winning's gonna help me. And why not? Because she came here with me. District 11, Now, what do we call this? Study in contrast? Well, you know, this was a funny one, wasn't it? Yes, still is. Still is. But I think this girl must be about a third his size. If that. But don't forget, Caesar. Oh. It's not always the biggest and the strongest that fight it through to the final days. That's true. We've seen that. We've seen that many times. Many times. That's right. Where's my knife, huh? I put my knife right there, and suddenly it's gone. Tell me where my knife is. You took my knife. Admit it, and I maybe won't bust you in the head right now. Tell me where my knife is. You took my knife. I didn't touch your knife. Action. Look at Al. Snicker, guys. And Karen. No fighting with other tributes. You'll have plenty of time for that in the arena. If you do get into a fight and the gamekeepers determine it's your fault, you could have a very unpleasant day. There are 4 compulsory exercises. The rest will be individual training. My advice is don't forget the survival skills. In the last 3 years, you have put your personal stamp on these games. And one of the things that you're known for and that have been so exciting for all of us are the finales. Right? So, what can we expect this year from a finale? That can you tell us? I mean, maybe I know that you can't tell us. No. Cassius, go to 11. I know there's a lot of anger out there, but you know how to handle a mob. You've done it before. If you can't scare them, why not give them something to root for? I don't mean to be telling you your business, but you've got to win your audience back. My audience isn't going anywhere. Okay.
And what about the flames? Are they real? Yes. In fact, I'm wearing them today. Would you like to see? Which could read hunter-like or it could read concern. Okay, and totally. Won't totally know. Totally. I like that. I don't know. Yeah. Yeah, that's, I don't hate it. That's what I was going for. But I felt a little bit more, I felt it was a little more positive than I just don't hate it. It's kind of like, the track I kind of like this. Okay. We still got to have you acting and it's still got to be tense. If you just file forward, we're not going to feel it. So, there's no way to do this wrong. I just want you to feel it before you start this. I want everybody to feel like you're scared. Imagine where you're coming from and imagine this could be you and everything will fall in great, okay? All right, great. Let's give it a okay. And action. Action. Whoa, good one. Okay. Boom, that's it, good. That's it. Up, three, up, four. It turns out to be like this. It's pretty cool. Yeah. That's really pretty. This one from yesterday. Okay. Вот они, идут, трибуты этого года. Все наши обожаемые трибуты появятся здесь, сгорают нетерпение. Громче! Горячие аплодисменты поприветствуем Диадему! Трибуты были компанией друзей, проводивших все время вместе. Он же попал в тебя. Мой черед. Поприветствую Марвела! Привет. Там было как в летнем лагере. Правда, я завел там новых друзей. Я дружу с ними до сих пор и, похоже, останусь с ними навсегда. О чем будет разговор? Это который будет там или вон там? Мирта! Это можно назвать лагерем голодных игр. Мы с мамой устраивали совместные пикники каждую неделю, потому что мы становились друг другу близкими друзьями. На съемках было очень здорово, и у нас не было никаких разногласий. Перед вами Цеп. Подружились моментально, никогда подобного не испытывал. Два, один. И вся съемочная группа повторяла. Такое происходит впервые. Вам очень повезло. Не рассчитывайте, что в следующем фильме будет то же самое. Пошел вон отсюда. Очень здорово, что мы все оказались на съемках фильма по любимой всеми нами книге. Мы потратили много нервов, потому что это блокбастер, а мы его фанаты. Готов? Начали. Привет! Привет. Это Амандла и Джеки. Мы стали настоящей семьей. Каждый вечер мы с Джеки
Она играет лису. Оставались друг у друга в гостях. Все здорово. А как иначе? Танцевали мы постоянно. Все началось с первой сцены урока изобилия, где мы очень долго стояли на пьедесталах. И еще мы пели, ходили в трейлер Амандлы, и она включала музыку на полную, и мы все танцевали, как сумасшедшие, а трейлер ходил ходуном. Я помню только то, что было очень весело. Совсем не ощущалось, что мы работаем. Говорят, когда любишь свое дело, работа не в тягость. Это как раз наш случай. Давайте поприветствуем Катона. Лучшее лето в моей жизни. Особенно из-за окружения. Мы работали не в студии, откуда потом спокойно пошли бы домой. Мы работали часами, по 10 раз переснимая одну сцену. А когда Гэри говорил «все, на сегодня хватит», мы шли есть суши. Лучшие суши в мире. Это... Раз, два, три... Кадзуро! Мотор. Никаких драк с другими трибутами. Для этого у вас будет полно времени на арене. Я старше почти всех, мне 21, а им было по 12, 14, 16, и я чувствовала себя старшей сестрой. Я рада, что оказалась там. Они учили меня, я их, было здорово. Мне понравилось, что все были разных возрастов, каждый рассуждал обо всем по-своему. Отлично, отлично. Кому-то я был старшим братом, а кому-то младшим. Мы с Дайо стали очень близки. А началось все так. Эй, я тебя убью! Приятно познакомиться, я Изабель. Сколько я спала? Пару дней. Я дважды меняла листья. Спасибо. У Амандлы сердце зрелого человека. Она очень взрослая, но умеет веселиться, потому что все еще ребенок. Ниндзя! Иногда мы с ней серьезно беседовали о жизни. Мне не терпелось с ним увидеться. Я послала ему сообщение. Поздравляю, товарищ по дистрикту. Поздравляю с отбором в «Голодные игры», жду встречи на съемках. А я думаю, да ей всего 12. Когда я увидел Амандлу, то был в ужасе, потому что после отбора кто-то мне сказал, когда все увидят, что ты сделаешь с этой девочкой, в тебя на улице будут кидать камнями. Я не урод. Нет, я урод, простите. Какой ужас. И когда я встретился с ней, я сказал, о нет, только не тебя. В Северной Каролине потрясающе красиво. Птицы восхитительные, и там мы действительно видели, как оживает книга. Мы катались на лодках, рыбачили, ходили в походы, играли на свежем воздухе, исследовали городки поблизости. Было здорово оказаться в Северной Каролине, вдали от студийной суеты. Смотрите-ка. Страшно? Снято. Самое сложное в съемках на природе – это то, что ты вдали от своей семьи, от всего. Мы были в настоящем лесу. У нас не было связи. Съемки в лесу были изнуряющими во всех отношениях, потому что было очень жарко. Мы буквально истекали потом, особенно во время драк. Жарко. Было очень классно бродить и исследовать местность, но не избавиться от мысли, кто же меня укусит. Я очень хотела увидеть медведя и увидела. Высший класс. Было похоже, что она хочет привести медведя на площадку. А мы увидим медведей? Нет, здесь они нам не нужны. Дайо в итоге согласился пойти со мной, но медведь ушел, и он спросил, «Изабель, ты что, солгала?» А я ответила, «Клянусь тебе, он был здесь!» Время от времени мы находили змей. Кто-нибудь найдет змею, а мы приходим. Там были индейки. Они заходили прямо в кадр, и сцена получалась смешная. У нас заканчивается еда, на заднем плане гуляют толстые индейки. Причем они не хотели уходить, и мы шутили, что они фанаты книги и пришли за автографами. Давайте тепло поприветствуем Марвела! Мой первый фильм оказался очень сюрреалистичным. Когда я вышел на сцену, я думал, я ведь говорю со Стэнли Тучи перед целым залом людей, которые как будто пришли на мюзикл с Леди Гага. Этот день я запомню на всю жизнь. Иногда мы их ранили, иногда убивали. И ели? Да, и ели. Только представьте, моя первая реплика в фильме была полной импровизацией. Я вела себя развязно перед 300 зрителями. Это был невероятный опыт. С Дженнифер очень здорово работать. Она стала для всех нас примером, как старшая сестра. Мы весело проводили время и стали очень близки. Дженнифер бесподобна. Она ждет до последней секунды перед дублем и...
мгновенно входит в роль. Момент смерти Руты очень трогательная сцена. Но прямо перед дублем она смотрит на Амандлу и говорит: «Напомни, чтобы я тебе рассказала очень смешную шутку, когда закончим. Мотор? О, боже! Всего доли секунды, ничего круче я в жизни не видел». Встретимся здесь, когда я уничтожу их припасы, мне понадобятся листья. Стой, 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 перекат. Джен очень милая и забавная. В сцене, где Мирта сидит на Китнис, она говорит: «Не волнуйся, милая, можешь упираться всем весом». «Но я и так упираюсь всем весом, да ты весишь как чихуахуа». Мы работали с потрясающей группой тренеров. Они знали абсолютно все. Бита должна отскочить отсюда и вернуться. Хорошо. Процесс физподготовки был экстремальным. Занятия по рукопашной борьбе, бои на мечах. Мы учили разные приемы единоборств. Боксировали. Когда мне сказали, что я получил роль, я стал много ходить в спортзал. Я должен был быть грозным противником для всех, в первую очередь в физическом плане. Помню, когда мой друг Ник приехал посмотреть на съемки, Александр поздоровался с ним. Немного позже Ник подошел ко мне и сказал: «Это был самый огромный человек из всех, что я видел. Пожми мою руку». Нас заставляли делать упражнения подходами. 30 секунд чего-нибудь, затем 30 секунд чего-нибудь еще. На следующий день я не могла ходить. Там были кольца на крюках, и мы с Дайо и Александром прошли по ним. Лучший момент в моей жизни. Я доказал, что достоин. Я научилась метать ножи. Это так классно. Я много работал с копьем. Меня научили технике метания. Мы занимались стрельбой из лука, лазанием по веревкам, прыгали с платформы на платформу, в то время как тренер пытались попасть по нам битами. Бегали по мостику, который уходил у нас из-под ног. В общем, огромная игровая площадка для взрослых. Трюки — это отдельная тема. Я все делал сам. Мы хотели максимальной реалистичности. Драки в реальной жизни — это некрасивое зрелище. Но в фильме все должно быть куда шире и ярче. Когда я сделаю это, откинь голову. Я не хотела, чтобы у меня был дублер. Рукопашные бои были для меня очень важны, потому что я чувствовала, что в этом много моего персонажа. Мне очень нравится выполнять трюки. И когда кто-то говорил, что я чего-то не смогу, я отвечала: «Спокойно, доверьтесь мне». Я каждый день тренировалась дополнительно, но до последнего дня я так и не знала, сама я выполню свои трюки или нет. Я готова сделать это. Съемки у Рога Изобилия. Кажется, сегодня всех убьют. Да, снимается это все по кускам. Выглядит классно. Самое крутое место в моей жизни. Оно великолепно. Вот он, Рог Изобилия. Рог Изобилия. Поехали. Они в лифтах. Часть третья. Готовы? Первая сцена очень оценочная. Мы осматриваем друг друга, знакомимся. Именно тогда мы все встретились и сдружились по-настоящему. В книге это мой любимый момент. В нем столько действия и столько смысла. Это не то же самое, что обычные съемки. Здесь каждый из 24 человек должен быть на своем месте вовремя. Все снимается одновременно. Мы тренировались около 5 дней. Когда мы вышли к кругу изобилия, мы точно знали, куда бежать, когда остановиться, с кем встретиться. Все было отработано до мелочей. Там расставили множество камер, чтобы снять все, что можно. Это было безумие. В одном эпизоде происходило сразу 8 сцен, и даже когда ты был не в кадре, нужно было работать по полной. Мы были в армейских штанах и куртках с подкладкой, а всю неделю стояла невероятно жаркая погода. Но так как это была первая сцена, мы все хотели выложиться по максимуму и постоянно храбрились. Было здорово. Нас всех это сплотило. Кажется, вам пора идти, слышали? Снимаем. Снимаем. Она что, лезет на дерево? Древолаз. Снято. Все в ожидании, когда Гэри скажет «снято». Сцена окончена, и мы начинаем прикалываться друг над другом. Надо мной часто подшучивали во время съемок.
Мой совет — не пропускать техники выживания. В этой сцене один из тренеров вводит нас в курс дела. Некий безымянный трибут прямо перед дублем подошел к Джеку, игравшему Марвела, и за неимением лучшего слова пукнул ему в лицо. Он подошел ко мне в развалочку, потом развернулся и пукнул. После этого он с совершенно бесстрастным видом вернулся на место. И все обалдели. Какого? Все переглянулись и начали хохотать до упаду. Смешнее всего было наблюдать за Александром, потому что он выглядел вот так. Или Дайо, который смотрел вниз и мотал головой. Нет, нет. Что до Мандлы и Джеки, то это просто две сорвиголовы. Когда я отворачивался, они врывались в мой трейлер, переворачивали все вверх дном и убегали. Однажды я вернулся в трейлер, а повсюду были расклеены бумажки с надписью «Джей, Жаклин и Амандла». Джамандла! Заходишь в трейлер, а твои вещи пропали. Я осматриваюсь и понимаю, что моя одежда в холодильнике, а ботинки в микроволновке. На зеркале висела записка. «Где же твои штаны, Джек? Ты их не найдешь». Я тут же подумал, неужели они положили штаны в микроволновку? И оказалось, что так оно и было. У Джеки и Амандлы это отлично получается. Но кое-что было хуже всего. Мы сделали. Вернее, кое-кто сделал. Джеки и Амандла. Мне позвонили. Со мной был Джек. Я слышу тоненький голосок, который спросил. «Здравствуйте, это Джек из «Голодных игр»?» Писклявый девичий голос. Амандла изменила голос и сделала вид, будто она сумасшедшая фанатка. Звонок был с неизвестного номера. Сначала мы решили, что это шутка. А было, кстати, 2 часа ночи. А мы звонили снова и снова, говорили, как здорово, что у нас есть этот номер. Я передал трубку Александру, и голос сказал, «Господи, это же Александр Людвиг». Я подумал, а что, если это и правда фанатка? Черт возьми, у меня есть фанаты. А я заорал, «Какого черта, кто это?» Будь это поклонница или шутник, неважно, я встречусь с этим человеком. Мы стали расследовать, нам нужно было узнать, кто звонил, но нам вдруг сказали. Ладно, докажите, что вы это вы. Встретимся в таком-то отеле в такое-то время. Мы поехали в отель, поднялись. Мы оставили огромную записку. Ребята, мы вас так любим. Мы в вестибюле, найдите нас. И дальше, как бы нам хотелось вас увидеть, Джек и Александр. Мы взбесились. И вдруг из ниоткуда выпрыгивают Джек с Амандлой. И еще 5 девушек. Мы стояли и улыбались. Они просто взорвались. Их лица надо было видеть. Они хохотали, как ненормальные, как и мы все. Мы смеялись во весь голос прямо посреди вестибюля отеля. Просто фантастика, они нас так подловили. Мы подумали, что нас по-настоящему преследуют фанаты. Но каждый раз там звучал голос Амандлы. «Амандла, я слежу за тобой, жди меня. Я тебя достану». Склоняю перед ними голову, это было отлично. Вот они идут, трибуты этого года. Здорово, что я смогла увидеть, как вышел фильм, и что я воплотила свои образы при чтении книги в жизнь. Поначалу было потрачено очень много нервов, но в конце нам воздалось сполна, это был потрясающий опыт. Черт побери, я так голоден. Лично я нашла друзей на всю жизнь. И я никогда бы не встретила этих людей в другой ситуации. Здорово, когда у тебя такие друзья, особенно потому, что они из других миров. У них другая жизнь, и с ними можно веселиться. Это одно большое счастливое воспоминание, и мы стали семьей друг для друга. В жизни мы не расстались. Дайо, Джеки, Джош, мы теперь лучшие друзья. Я всегда говорила маме, что хочу старшего брата, а на съемках заполучила сразу 10. Это очень классно. Я вспоминаю съемки, и каждый миг был просто бесценным. Было очень тяжело расставаться. Пролились ручьи слез. Причем это ведь люди, которых я только что встретил. Это был незабываемый опыт. Лучшее лето в жизни. Я не Гэри Росс, меня зовут Элвис Митчелл. А это Гэри Росс, режиссер-постановщик фильма «Голодные игры». Скажите, были в книге какие-то моменты, которые вы выделяли особенно, которые вызывали у вас затруднения при экранизации, или, что более важно, были бы самыми важными?
Да, разумеется, были. Самым сложным, конечно, была жатва. Китнис в это время столько думает о том, что происходит в Панеме, что делает Капитолий, что творится с ее жизнью, что вообще делать. В фильме главное — ввести эти моменты и дать Дженнифер сыграть это все на камеру. У такой актрисы, как Дженнифер, все заложено в мимике, которая недвусмысленно передает эмоции. Выражение лица показывает ее переживания. Было множество эпизодов, которые я долго осмысливал, пытаясь понять, докопаться до самой сути. Примроуз Эвердин. Где же ты? Выходи. Выходи же. Прим! Прим! Нет, нет! Я доброволец! Я доброволец! Я пойду в трибуты! Вы много сделали, чтобы найти настоящее чувство. Да, настоящее сострадание в самом сердце цинизма. Безусловно. Нет более циничного мира, чем эта орвелловская антиутопия, в которой оказалась героиня. Высшая точка. Там используют невинных детей в качестве жертвы ради развлечения людей. Нет ничего циничнее. Но она все равно находит человечность в бесчеловечной ситуации. Это самое основное. Я не могу создавать циничные фильмы. Они просто меня не интересуют. Но вы интересуетесь тем, как людей цинично используют? Конечно. Эта линия проходит практически через все ваши сценарии. Да, от эксплуатации детей в игрушечной компании в фильме «Большой» и до политических процессов, происходящих в Плезантвилле. Разумеется. То есть это жажда нравственности? Да. Люди ищут ее и очень хотят найти в других людях, а в «Голодных играх» этого впервые не происходит. Она должна найти ее в себе самой. Совершенно точно вы правы. Она находит собственную нравственность, поскольку в обществе ее уже нет. Это похоже на арабскую весну. Это ее личная нравственность, которой она разжигает революцию. Ее мораль, то, что она узнает о себе, становится причиной бунта. То, что мне больше всего понравилось в сюжете и в этом персонаже, это самодостаточность героини. Сюжет не о том, что меняется общество, а о месте личности внутри этого общества, о собственном мнении. Но настроения в обществе все же меняются к концу фильма. Разумеется. Конечно, общество меняется под ее влиянием, так происходит и в книге. Героиня — пример для подражания. Но исток — в моменте личной истины. Я не убью этого парня. Внимание, трибуты. Правила немного изменились. Предыдущая поправка, разрешавшая двум трибутам стать победителями, отменяется. Только один может остаться в живых. Удачи. И пусть удача всегда будет с вами. Давай. Один из нас должен уехать домой. Один из нас должен умереть, у них будет победитель. Нет, не будет. То, что мне показалось наиболее интересным в этом фильме, это насколько важна физическая подготовка героев. Они все по-настоящему живые. Мы добились этого обычными физическими упражнениями. Она научилась стрелять из лука, пошла на курсы паркура, она выполняла перекаты, взбиралась по деревьям.
ходила по балкам и так далее. Но не за тем, чтобы выполнить все это на камеру, это можно и подделать. А за тем, чтобы она почувствовала собственные возможности и поняла свою героиню. Потому что лучше делать, чем говорить. Именно. И в ту минуту, когда она овладевает всем этим, когда она ориентируется в лесу, когда становится настолько сильной, насколько требуется, именно тогда она входит в роль по-настоящему, чувствует себя в своей тарелке. И для меня это было куда важнее, чем любая академическая подготовка. Обычно актеры готовятся иначе. Она прекрасно поняла персонаж, как бы оделась в его одежду. Вспомните Туччи. Все, что было важно для него, это зубы и парик. У него такой подход к вхождению в роль. С Джен я понял, что когда она начнет ориентироваться в лесу, все остальное придет само. Поскольку у нее замечательные способности именно для этой роли. В этом заключалась основная часть ее подготовки. Я мог бы оставить ее в покое и дать ей сделать все самой. У нас были репетиции, и там все было отлично. Но здесь речь больше идет о броне, о развитии физических способностей и ориентировании на местности. А все остальное придет само. Она яркая актриса. В подобных фильмах мы всегда убеждаемся в непобедимости или уверенности в победе главного героя. В вашем же фильме, даже при наличии героя, который должен дожить до конца, мы постоянно чувствуем напряжение, борьбу героя за жизнь от сцены к сцене. Да. Да, меня тут пригласили на что-то вроде «Годовщины Звездных войн». Она проходит каждый год. Да, она есть всегда, но пригласили меня на эту. Я бы сказал, что плюсом «Звездных войн» по сравнению со многими сегодняшними фильмами является уязвимость главного героя. У Хана Соло был маленький корабль, R2-D2 был маленьким и хрупким, то есть герои без приставки «супер». И это как раз тот тип героя, который мне интересен. Меня не интересует неуязвимый герой. В нем нет ничего притягательного. Мне интересна человеческая слабость, хрупкость. Как люди разбираются со всем по-человечески, как относятся к миру, который не всегда делится на черное и белое. Супергерою не предоставляется морального выбора. Ему главное просто уметь летать. Тот же, кто уязвим и находится в безвыходном положении, стоит перед большим количеством разных выборов. И Китнис заставляет нас чувствовать это постоянно. Что делает фильм популярным и притягательным? Я лучше съем эти ягоды, чем убью этого парня. Я остановлюсь, чтобы оплакать эту девочку и почтить ее память. Мне показалось, что это попытка уйти от того, чего от вас ожидают, так что, наверное, это делалось и для себя. Да, конечно, это так. Но я не хотел специально придавать фильму какого-то эстетического лоска. Я счел, что это необходимо. Одна из техник, которые были мне интересны, нашла себя в таком проявлении, и поэтому, наверное, я и поддался, даже того не осознавая. Но это было счастливое совпадение. Поскольку фильму это было необходимо. Я размышлял о другой версии «Голодных игр», в которых зрителю было бы все известно заранее, но она отстой, это правда. Вы бы ни за что не стали так сочувствовать этой девочке. Пришлось отказаться от многого из того, что было интересно. Есть один важный момент, который необходим при любых съемках, причем вначале я не всегда его учитывал, когда переходил от сценариев к режиссуре. При написании сценария я пытался его визуализировать. Я все еще был немного писателем.
Став старше и проделав этот трюк много раз, я понял, что надо слушать фильм во время его создания, дать ему быть независимым творением. Он становится самостоятельным. Конечно, так и должно быть. И надо почувствовать, что ты его создаешь заново. Нужно дать ему свободу при сотворении. Это не значит, что я ничего не продумываю, просто при съемках должна возникать некая спонтанность. И это, по-моему, самое важное. Нужно проникнуться мыслью о том, что ты творишь все с чистого листа. Неважно, переход ли это от сценария к съемкам или от съемок к редактированию, всегда должен присутствовать дух изобретательности. Эпизод со сном в конце фильма должен был оказаться в начале. А затем я посмотрел и сказал, если присмотреться, то эта сцена гораздо логичнее выглядит в самом конце. Команда переставила эпизод в конец, мы прокрутили до предыдущего, посмотрели и поняли, что в другом месте эту сцену и представить невозможно. Вы были там? В 10-м, 11-м, 12-м? Лично нет, не бывал. А я бывал. Там много неудачников. И угля. Зерна, минералов. Того, в чем мы нуждаемся. Но больше всего неудачников. И я думаю, что если бы вы их видели, вы бы тоже за них не заступались. Вы мне нравитесь. Будьте осторожны. Слушая вас, я думал о других фильмах и понял, что они все об одном, о постоянном беспокойстве. Интересно. В «Голодных играх» это проявляется ярче всего, естественно, в первую очередь из-за физической опасности, угрожающей героине. Но также из-за незнания, что делать. Иногда герои как будто не знают, куда девать свои руки. Верно, совершенно верно. Я не считаю, что фильм только о том, чтобы докопаться до основ. Я думаю, что он... Но именно этому посвящена львиная доля книги. Да, и она уязвима в этом плане тоже. Она хорошо стреляет из лука, но ее постоянно преследуют ее же мысли. В первую очередь, я или моя сестра, и должна быть я. Наконец, последний выбор с Питом, ты или я, никто из нас. Дженнифер развивается по ходу фильма. Она превращается из девушки... заботящийся только о себе, в человека, который беспокоится обо всем окружающем его мире. Она раскрывает в себе любовь к человечеству. Это то, что меня поддерживало, и то, что стало чашей искупления. Я очень полагаюсь на надежду, и даже несмотря на то, что пейзаж очень хмурый, в нем есть талика идеализма. Пусть и личного. Он в том, что кто-то раскрывает в себе человечность и любовь, и на этом я держался. Лично я могу опираться в фильме только на свои чувства к нему. Иначе он становится для меня чем-то вроде упражнения. А простое упражнение для меня совершенно неинтересно. После завершения сценария, но до того, как принимать окончательные решения относительно подготовки к съемкам, я пытаюсь поразмышлять, пройти через фильм и продумать его еще раз. Когда я пишу сценарий, я и есть публика. А когда я расписываю каждый дубль и назначаю то или иное действие для каждого кадра, я уже режиссер-постановщик. Это очень разные подходы. Это переход от меня как сценариста ко мне как режиссеру, и переход необходимый. Мне нужен этот процесс, чтобы проложить единственный путь к намеченной цели. Я смотрю на бумагу и понимаю, вот это неплохо, а здесь лучше заменить вот на это. Так я представляю себе возможность найти наилучшее решение для всех ходов сценария в приватной обстановке. С чувством и толком. Без этого у меня не будет четкого видения, а это скажется на реакции во время подготовки и, собственно, съемок. И нет ничего хуже. Вот что значит для меня список сцен.
Doing another on my account. One, two. She's heading towards the left flank. Okay. Can you give me a tree right there? Sure. Doing tree. Я буквально проглотила все книги за несколько дней. Настолько мне было интересно. Главная героиня, как футуристическая Жанна д'Арк. И все было описано так правдиво, хотя действие происходит в будущем. Но когда видишь характерные черты той реальности и телевидения, понятно, что история возвращается на круги своя. Я думаю, Сьюзан затронула очень важную и острую тему. Когда Китнесс впервые появляется на экране, мы видим ее дом, нищий 12-й дистрикт, в котором она вынуждена охотиться, чтобы обеспечивать семью пропитанием. Она обожает природу, лес и свою маленькую сестренку. Но, несмотря на обстоятельства, она счастлива. А потом Китнесс вызывается добровольцем в игры, чтобы спасти свою младшую сестру Примроуз. Китнесс. Мне нравится ее сила. Наверное, поэтому мне часто достаются такие роли. Ей на плечи словно взвалили целый мир. Китнесс — одна из первых, кто даст отпор Капитолию и покажет всем пример. Ведь в тамошнем мире творится полная неразбериха, и кто-то должен все это исправить. Она молода и не желает играть по их правилам. Она дала толчок революции, и власть испугалась. Джош Хатчерсон сыграл Пита, и я не могу представить, кто бы мог это сделать лучше, чем он. Он и есть Пит. Тот, кто может расположить к себе всего за пару слов. Джош очень веселый и жизнерадостный. С ним как будто окунаешься в детство. Он просто великолепен. Он настоящий Пит. Очаровательный и милый. Его нельзя не любить. Он всегда и во всем находит положительные стороны. Гейла играет Лиам Хемсворт. Он такой здоровяк. Однако вместе с тем милый и добрый. Этакий великан-джентльмен. Лиэм классный. Роль Цинны исполнил Ленни Кравиц, один из моих самых дорогих друзей. Он потрясающий человек, отличный актер и замечательно вписался в свою роль. Ленни настолько внимательный человек, что с ним всегда комфортно находиться рядом. При том, что он рок-звезда и очень знаменит. И все же он внушает доверие и спокойствие всем окружающим. И у Цинны есть такая способность — успокаивать людей. У меня была всего одна сцена с Дональдом Сазерлендом, и я запомню ее на всю оставшуюся жизнь. Дональд — необыкновенный человек, и от него у меня просто мурашки по коже. В жизни он очень дружелюбный, но когда он перевоплощался в президента Сноу, у меня кровь застывала в жилах. Гэри Росс — режиссер «Голодных игр». И лучше него вряд ли бы кто снял этот фильм. С ним очень приятно работать. Он умен, весел. С ним легко найти общий язык. И к тому же он действительно чувствует фильм. Он точно знает, чего хочет, и, к счастью, его представление — именно то, что нужно картине. Гэри умеет руководить не только операторами и осветителями, у него есть подход к актерам. Он технически дотошен, но и довольно эмоционален. Брошь с Сойкой-пересмешницей поразила меня до глубины души. Я почувствовала что-то вроде
восторженного шока. Она символизировала начало революции и квинтэссенцию игр. Я увидела ее и поняла. Ну, конечно, так она и должна выглядеть. Маленький золотой круглый амулет с сойкой-пересмешницей, пронзенной стрелой. Для меня, как для лучницы, было честью носить ее. В ходе физической подготовки у меня был собственный тренер. Мне несколько месяцев приходилось бегать, заниматься скалолазанием, прыгать через препятствия, упражняться на бревне, а также в стрельбе из лука. Условия были жесткие, но все равно было здорово. Когда я получила эту роль, но еще была в Англии, мы созвонились со Сьюзан, и этот разговор вселил в меня надежду. Во-первых, я большая поклонница ее творчества. Я просто обожаю ее книги. К тому же я постоянно думала, и не я одна, о том, что я уже старовата для этой роли. Ведь героине всего 16, и цвет волос не тот. Пришлось покраситься. Конечно, все это не придавало уверенности. Но когда я услышала слова поддержки от той, кто создала Китнис, то словно гора с плеч свалилась. Она сказала: «Я знаю, ты справишься». Это был толчок, которого мне так не хватало. Что касается декораций, они потрясающие. Например, Капитолий просто завораживает. Это серьезно облегчило мою задачу как актрисы, потому что там я действительно как будто попала в страну чудес. И так было не только в Капитолии, но и в лесу, дома, в 12-м дистрикте. Даже читая книгу, нельзя было представить себе такой размах. Я была просто в восторге, когда мы заканчивали съемки одной сцены и переходили к другой. Капитолий, спальня, поезд, одна за другой. Невероятно и удивительно. Я, как и многие другие, большая поклонница трилогии. Думаю, от фильма стоит ожидать того, что наши с вами любимые герои этих книг оживут на экране в самом лучшем смысле этого выражения. Я не припомню ни одной детали, которая бы меня разочаровала, над которой надо было бы больше поработать или высмеять. Книга книгой, но фильм получился гораздо более красочным и динамичным. Пит — потрясающий персонаж, я его обожаю. Он невероятно похож на меня по характеру. Пит не чужд самоиронии и не желает поддаваться влиянию обстоятельств. Я думаю, точно так же. Я в кинобизнесе с 9 лет, и знаю, что здесь на человека могут повлиять и люди, и обстоятельства. Но, несмотря ни на что, ты должен оставаться самим собой. И именно эти близкие мне черты я уважаю в Пите. Получить эту роль было делом нелегким, и я был так поглощен процессом, что заговаривался. Например, вместо «вода холодная» у меня вырывалась «вода голодная». Фильм просто не выходил у меня из головы. Процесс приема был долгим. Переговоры между агентами, собеседование с Гэри и Сьюзен Коллинз. Я был в восторге и в то же время жутко нервничал, однако все прошло замечательно, и через 3 недели меня пригласили на прослушивание. Мы с Дженнифер отлично сработались. Еще через пару недель, когда мы ни о чем другом думать уже не могли, нам наконец позвонили. И пока я не ступил на съемочную площадку, я не представлял, насколько грандиозен размах проекта. Я исполнил роль Пита Милларка. Этот персонаж очень похож на меня, общительный, компанейский, может найти общий язык с любым человеком. Эпизод, в котором Пит бросает хлеб Китнис, мы снимали в самом начале, и это было правильно, потому что он проходит красной нитью через весь фильм. Кстати, в книге тоже Китнис постоянно вспоминает, как Пит однажды помог ей и чувствует потребность отплатить ему добром.
Она доверяет ему. Пит умеет сострадать. Когда он увидел ее, он понимал, что если поможет, то родители его накажут, но он все равно бросил ей хлеба. Позже выяснилось, что он был в нее влюблен. Китнис — любовь всей его жизни. Они из одного дистрикта, 12-го. Она охотница. Ее отца убили в шахтах, когда она была помладше. А ее мать сломила горем, так что теперь она в семье за старшую. Китнис — боец, и мой персонаж Пит влюбился в нее с первого взгляда. Жатва — процедура жеребьевки, в ходе которой отбираются атрибуты из разных дистриктов. Бедолагу Пита выбрали случайно, ему пришлось принять участие. А Китнис вызвалась добровольцем, когда атрибутом от дистрикта объявили ее младшую сестру, хотя на это был шанс один из тысячи. Китнис сделала все, чтобы спасти малышке жизнь и не пустить ее в игры. Пит тоже делал все возможное, чтобы Китнис выжила и победила, потому что он любил ее. Ему очень помогла способность располагать к себе людей и манипулировать ими, чтобы защитить Китнис. Такова была его стратегия. Роль Китнис Эвердин исполнила мисс Дженнифер Лоуренс, талантливая и прекрасная. Для меня Китнис — сильная девушка, способная позаботиться не только о себе, но и о близких. И Дженнифер уловила эту идею и идеально воплотила ее на экране. У нее тоже есть внутренний стержень, однако она может быть и ранимой. Хэмитча сыграл Вуди Харрельсон. Самый клевый парень на свете. Он замечательно подошел на эту роль, потому что Вуди такое же безалаберное отношение к серьезным вещам, как у Хэмитча, к играм. Вуди просто идеален для этого персонажа. Нашим режиссером был Гэри Росс. Исключительных способностей человек. Я впервые встретил режиссера, который был бы настолько твердо уверен в том, что делает. Он прорабатывал все до мельчайших деталей. Сцены с арены снимались в Эшвилле, штат Северная Каролина. Замечательный город, один из моих любимых. Наиболее неприятным моментом в съемках на этой локации была жара. А мы были одеты в специальные футуристические костюмы, которые по сюжету регулировали температуру в зависимости от окружающей среды. Конечно, таких технологий у нас еще нет, так что когда было жарко, мы просто умирали. А еще нам досаждали насекомые, медведи и другие животные, но в целом все было прекрасно. Я впервые прочел «Голодные игры», узнав о том, что, возможно, войду в актерский состав. Я снимался в фильме «Красный рассвет» пару лет назад, и Конор Круз посоветовал мне прочесть. Моя мама прочла трилогию, ей безумно понравилось, и она тоже посоветовала мне их прочитать. Так что я начал и не смог остановиться. Так мне хотелось узнать, что будет дальше. Очень увлекательное чтиво. На съемочной площадке ежедневно работает 150 человек, не говоря уже о сотне других людей, которые строят декорации и ставят стойки для аппаратуры. Так что размах съемок, сами понимаете, гигантский. И скорость была сумасшедшей, мы снимали по 3-4 страницы в день. Звучит скромно, но если посчитать, сколько дублей было затрачено на каждый кадр, получается ужасно много. При этом каждый был обязан выкладываться на полную катушку и быть лучшим из лучших, так что все прошло без сучка, без задоринки. Лично мне этот фильм интересен как экранизация замечательной книги с хорошо продуманными и яркими персонажами, которым ты сопереживаешь и непременно захочешь узнать, что с ними будет дальше. Я сыграл Гейла Хоторна, парня из 12-го дистрикта. Лучшего друга Китнис. Их отцы погибли при аварии в шахте. У Китнис и Гейл похожая биография. Оба охотятся в лесах, оба обеспечивают свои семьи пропитанием. Гейл хороший, целеустремленный человек, который больше всего на свете ненавидит Капитолий. Он презирает их образ жизни и то, что они делают с остальными людьми. Ему не нравятся ни голодные игры, ни ажиотаж вокруг них.
Сама идея игр его угнетает. Он считает ее в корне неправильной и постоянно пытается найти способ ускользнуть от системы. Игры проходят в Панаме. Это постапокалиптическая страна в мире будущего, на территории послевоенной Америки. Панам — свидетельство разрушительной мировой войны. Он состоит из 12 небольших поселений, дистриктов. Раньше их было 13, но за 75 лет до показанных событий в 13-м дистрикте вспыхнуло восстание, и его сравняли с землей. Дистрикты представляют собой нищие поселения, чья основная задача — производить ресурсы на благо Капитолия, жители которого, наоборот, упиваются роскошью. Мне кажется, Китнис доверяет Гейлу больше, чем кому бы то ни было. Она все время в смятении, не зная, кому можно доверять, а кому нельзя. Но, как мне кажется, Гейл всегда был честен с ней, и она это знает. Она понимает, что ему от нее ничего не нужно, у него нет никаких корыстных целей. Он ей просто друг, на которого можно положиться. Для Гейла Китнис единственная, кому он может доверять. Он может рассказать ей все, поделиться соображениями, пожаловаться на Капитолий, обсудить, как остановить весь этот кошмар. По-моему, она испытывает те же чувства. Он для Китнис утешение, ведь только на него она и может положиться. Потому что мать особо не уделяет ей внимания. Отец погиб, а сестра слишком мала. Эти двое словно ищут друг в друге спасение от мира, в котором они вынуждены жить. Дженнифер Лоуренс исполнила роль Китнис, и, как мне кажется, это был удачный выбор. Она замечательная актриса, я бы даже сказал, феноменальная. К тому же у нее масса общих черт с ее персонажем. Сильной юной девушкой, на которой лежит груз ответственности за семью. Мне кажется, если кто и мог сыграть ее, то только Дженнифер. Уиллоу Шилдс играет Прим, младшую сестру Китнис. Она просто чудесная. Знаю по опыту, что с детьми-актерами очень легко работать. Когда они начинают плакать, ты просто не можешь не реагировать. Все происходит само собой. Смотреть, как плачут дети, нереально грустно. Она еще делает это по сигналу. Уиллоу — неимоверно талантливая маленькая актриса, симпатичная, умненькая, веселая, как и ее героиня Прим. Гэри Росс, режиссер «Голодных игр», истинный профессионал и мастер своего дела. Он четко представляет свои цели, и если его представление оказывается не в кассу, он с готовностью идет на уступки. С ним приятно работать, потому что он позволяет импровизировать, пробовать различные способы исполнения. На съемочной площадке царила комфортная обстановка. Режиссер никогда не кричал, никого не дергал, так что замечательным был каждый день, проведенный на съемках. По-моему, здорово видеть, как обычная девочка так повлияла на население целой страны и вселила в них надежду, даже не подозревая об этом. Ее поступки были продиктованы милосердием. Она поступала так, как считала правильным, и впервые за долгое-долгое время у простого народа появился герой. По-моему, книги приобрели такую популярность благодаря главной героине, Китнис, девочке из трущоб, которая руководствуется только здравым смыслом и долгом. Не осознавая этого, она придает людям уверенности в своих силах, вселяет в них надежду и призывает дать отпор системе. Немаловажную роль в популярности сыграл и захватывающий сюжет.
Читаем и представляли себе, как это могло бы выглядеть. И, конечно, поклонники трилогии будут рады увидеть, как их любимые герои оживают на экране. Честно говоря, книга мне показалась неимоверно увлекательной. Так что я жду, не дождусь выхода картины. А фильм примечателен еще и тем, что в книге все показано с точки зрения Китнис, да и в сценарии тоже. Но зрители увидят еще и то, что происходит с окружающими людьми. В книге этому уделено меньше внимания. Так что, мне кажется, экранизация вышла интересной. Еще до того, как я прочел книгу, я был в восторге от мысли о том, что буду работать с Гэри Россом. Он потрясающий режиссер. Затем я удосужился прочесть книгу и прикипел к ней душой. Я почти за неделю проглотил залпом все три книжки, несмотря на то, что у меня была масса дел. Я просто не мог оторваться. В фильме я играю Хеймича, парня из 12-го дистрикта, который много лет назад стал победителем одной из игр. Мне кажется, в жизни моего персонажа все очень сложно и запутанно. После победы отношение к нему в корне изменилось. Он стал зарабатывать кучу денег и жить в хоромах, и тем не менее эта жизнь казалась ему фальшивой и абсурдной. Наверное, из-за того, что отношение к нему изменилось так резко. Если завоевать расположение спонсоров, вам могут выдавать артефакты. Мой персонаж Хеймич выступает в качестве посредника между спонсорами и Китнис с Питом. Он убеждает их поддерживать участников, помогать им. Для этого Хеймич активно продвигает идею о двух несчастных влюбленных, из которых в конце должен остаться только один. И никто не знает, как все обернется. Подогревая интерес спонсоров, он убеждает их отдавать больше, и план Хеймича срабатывает. Дженнифер Лоуренс исполнила роль Китнис. По-моему, она великолепная актриса. Она привнесла глубокую и искреннюю чувственность в свою роль. А еще Дженнифер очень веселая и интересная. Джош тоже прекрасный актер. У него прямо-таки дар. Когда мы разговаривали о нем с Гэри, он сказал, что Джош может кого угодно заставить поверить в свои слова. Настолько он хорош. К тому же он очень юморной. Порой у меня была просто истерика. Конечно, на съемочной площадке не бывает постоянной развлекухи, надо и работать. Но с ним было именно так. Гэри не ставит рамок и активно использует творческую составляющую момента, что, несомненно, очень помогает в процессе съемок. Для меня он своеобразный ограничитель и поводырь. Если я сбиваюсь, он направляет меня обратно на верный путь. Когда я снова пытаюсь прыгнуть выше головы, он сдерживает меня. Мне очень нравится с ним работать. Это режиссер, о котором можно только мечтать. Я прочла «Голодные игры» сразу, как только книга появилась на прилавках. И немедленно влюбилась в нее и сразу подумала, что по книге снимут фильм. А потом узнала, что Нина Джейкобсон, продюсер, уже приобрела права на экранизацию. И с этого все и началось. Я обзванивала всех причастных к съемкам.
Мы с Гарри встречались на съемках фильма «Фаворит», и когда его выбрали режиссером «Голодных игр», я отправила ему письмо по электронной почте. Знаешь, говорю, я бы хотела попробоваться на роль Эффи. Потом, много времени спустя, он мне помог пробраться на прослушивание. И вот я здесь. Эффи, честно говоря, очень неоднозначный персонаж. С одной стороны, она комичная, эпатажная, но с другой стороны, она напугана и тоже подвержена давлению, которое испытывают окружающие. Эффи путешествует по всем этим дистриктам и собственными глазами видит, что происходит. А ведь большинство жителей Капитолия даже не подозревают об этом. Меньше знаешь, лучше спишь. Эффи же годами занимается подготовкой трибутов из 12-го дистрикта. И, естественно, играет по правилам голодных игр. Мне кажется, она знает о них все. Но так как на карту ставится жизнь этих детей, ее жизнь тоже под угрозой. Эффи — своеобразный пиарщик этого 12-го дистрикта, поселения неудачников. У них не было победителей со времен Хеймича, который теперь превратился в старого пьяницу. Китнис и Пит тоже не особо похожи на выигрышную команду. Мне кажется, отношения между Китнис и Эффи довольно жестокие. С точки зрения Китнис, Эффи — надменная жительница столицы, а она — нищенка из 12-го дистрикта. С точки зрения Эффи, она делает все, что в ее силах, чтобы помочь Китнис победить. А эта нахалка-деревенщина ничего не понимает. Роль Китнис исполнила Дженнифер Лоуренс, которую номинировали на «Оскар». Она просто прекрасна. В ней есть глубина и ранимость, которые так отчетливо проявляются на большом экране. Она красива, ей хочется сопереживать. На съемках сцены жатвы каждый дубль с ней вызывал у меня слезы. Дженнифер умница. Зрители будут в восторге. Хеймича сыграл Вуди Харрельсон. Почему Вуди Харрельсон — великий Хеймич? А если закупорить Хеймича в бутылку, встряхнуть, вывалить содержимое и слепить человека, получился бы Вуди Харрельсон. Гэри Росс, как режиссер, просто великолепный рассказчик. Его тоже номинировали на «Оскар» и неспроста. Он мастер рассказывать хорошие истории. То, как он визуализирует проекты, его видение — это просто фантастика. Он прекрасно находит общий язык с актерами. А еще ему удалось собрать замечательную съемочную группу, привлечь художника-постановщика Джулиану Маковски, дизайнера по костюмам. У нас была потрясающая команда. А еще у Гэри отличный вкус. Он защищает книги, не дает испортить ни сюжет, ни настроение. Мир Капитолия безумно интересен. Потому что, оказавшись там, нельзя представить себе что-то еще более величественное. Гэри действительно удалось передать настроение каменных джунглей, власти и контроля, который красной нитью проходит через весь фильм. Огромные залы и блеск роскоши, и в то же время душное ограниченное пространство. Вы как будто оказываетесь в шикарной тюрьме, в золотой клетке. Так, собственно, и должен выглядеть Капитолий. Актеры могут сделать и развлекательное кино, и фильм, который заставит задуматься. «Голодные игры» — это выигрыш по всем статьям. Вот почему стоит посмотреть этот фильм. Гэри Росс позвонил мне, когда я был в студии, записывал альбом. Он сказал: «Я снимаю фильм по книге «Голодные игры», и мне бы хотелось, чтобы ты сыграл Цин. Если ты согласен, роль твоя. Даже на прослушивание записываться не нужно. Просто приходи». Я решил, что это был очень приятный звонок. К тому времени я уже снялся в паре фильмов, но получить такую роль было очень интересно.
Хотя я еще не читал книгу. Мне ее прислали позже. Я был на острове посреди океана. Когда начал читать книгу, просто влюбился в нее и не смог оторваться. В первую очередь Китнис располагает к себе тем, что она жертва несправедливости, аутсайдер, девочка из 12-го дистрикта. Хотя поначалу она не похожа на победителя. Она становится настоящей народной героиней. Роль Китнис Эвердин исполнила Дженнифер Лоуренс. Дженнифер – великолепная актриса. Мы познакомились задолго до этого проекта, когда она снималась в «Людях Икс», первый класс, с моей дочерью Зои. Так что мы уже несколько лет дружим. Мне кажется, она очень талантлива. Для меня она как молодая Мэрил Стрип. У нее потрясающий диапазон ролей, она действительно вписалась в этот образ. Как только я ступил на съемочную площадку, то понял, что она — само воплощение Китнис. Режиссер фильма Гэри Росс — мастер своего дела. И хотя на моем счету всего пара фильмов, и у меня мало опыта работы с режиссерами, но его стиль — это что-то невероятное. Он сконцентрирован на проекте, у него отменный вкус, он точно знает, чего хочет, но при этом никого не напрягает. На площадке всегда царила расслабленная, комфортная обстановка. Когда речь идет о таких крупных проектах, конфликты и напряжение неизбежно, но не в таком случае. У нас все шло как по маслу. Он буквально вытягивал из актеров то, что нужно. Самый волнующий момент — это выход фильма на экраны. Когда работаешь над отдельными сценами — это одно, но когда видишь конечный результат, пусть даже небольшой кусочек смонтированного материала, понимаешь, это реальное кино, оно живет и дышит. Мне кажется, у нашего фильма есть черты, присущие великим классическим картинам. Таким, как, например, «Волшебник страны Оз» или «Звездные войны». Приключения, захватывающий сюжет, узнаваемые персонажи, к которым нельзя не привязаться. Эти романы читает вся американская молодежь. Я не преувеличиваю, но мне 76, и я, конечно, не слышал о них, даже не знал, что они существуют, пока мои дети, сын и дочь не уговорили меня почитать их. Сценарий великолепен. Просто великолепен. Сначала я прочел сценарий, и только потом книги. И могу сказать, что сценарий вобрал в себя самое важное, квинтэссенцию этих книг, превратив их в добротную картину. В этих книгах очень четкий и ясный посыл, от которого я просто в восторге. А еще я в восторге от Гэри Росса и от всей съемочной группы. Например, с Джулианной Маковски мы старые друзья. А сопродюсер Луиза — замечательный человек. Мне нравится работать с ними. Сенека — главный распорядитель игр. Под его руководством все. От предварительной презентации игр до создания виртуальной арены, на которой происходит основное действие. Он решает, каким будет пейзаж, оружие, какие трудности ждут героев на пути к победе. Он отвечает за экипировку трибутов, смотрит, какими талантами они обладают или не обладают. Сенека создает развлекательное шоу, которое ведет из своего игрового центра. Это виртуальная лаборатория, в которой ходом игры управляет он и его технокоманда. В книге написано, что постройка арены заняла продолжительное время. Такой процесс невозможно провернуть за несколько дней. Ведь это настоящий пункт управления,
над которым у Сенеки полный контроль. Он может начать битву, может столкнуть трибутов лбами, установить ловушки, изменить погоду, сделать пожарче или попрохладнее, изменить уровень сложности игры. По его словам, народ хочет видеть, как трибуты борются за свою жизнь. Для этого ему нужен тотальный контроль над окружающей средой и вещами, которые им пригодятся для выживания. Китнис Эвердин – девочка из 12-го дистрикта, одного из беднейших поселений, если не самого бедного. Ее отец погиб при аварии в шахте. И с тех пор ей приходится заботиться о своей семье. Она делает это так, как ее научили. Охотится в дикой лесополосе дистрикта, где-то в Апалачах. Она обучена выживать в лесах и в горах. Президент Сноу в первой книге и в первом фильме предстает как злодей. Он достаточно стар и, скорее всего, стоял у истоков голодных игр, которые стали расплатой Капитолия за бунт и его чудовищные последствия. Китнис представляет для него проблему и даже угрозу, потому что она напоминает ему о том восстании. Роль Китнис Эвердин исполняет Дженнифер Лоуренс. Замечательная, юная актриса и очень талантливая, умная и жизнерадостная девушка. Когда я прочел книгу, то сразу же подумал, что она идеально подходит на эту роль. Она рисковата, но вместе с тем очень внимательна и заботлива по отношению к окружающим. Так же и с Китнис. Даже несмотря на то, что она довольно сурова, вы ожидаете от нее мягкости. Дональд Сазерленд – великий актер, легенда. Мне повезло сыграть с ним в нескольких сценах, которых даже не было в книге. И это здорово, потому что зрителю будет интересно увидеть, что происходит за пределами арены, пока Китнис борется за свою жизнь. Гэри и кастинг-директор Дебра Зейн проделали великий труд, подобрав замечательных актеров на совершенно нетипичные для них роли. На бумаге они смотрятся скромно, но на самом деле, когда за постановку взялся Гэри, каждая эпизодическая роль достойна аплодисментов. Например, потрясающие сцены с участием Стэнли Тучи, давним поклонником которого я являюсь. Он удивительный человек, и работать с ним было невероятно интересно. Еще один неожиданный и поразительно точный выбор — Ленни Кравиц на роль Цинна. Сразу представить себе его в этом образе нельзя, но когда с первой реплики все поняли, что он подходит идеально, спокойный, стильный и клевый, удивительно точное воплощение Цинны. В фильме зрителю понравится прежде всего увлекательный сюжет. Фанаты трилогии уже знают об этом, а кто не читал книг, все равно не останется разочарован. Это очень интересная история. Довольно простой и понятный сюжет никого не оставит равнодушным. К тому же над картиной работала замечательная команда. «Голодные игры» — великий фильм, волнующий и интересный. В нем есть место и юмору, и политическим ухищрениям, и интриге. С такой комбинацией, черт, он просто обречен на успех. Мой персонаж — трибут из второго дистрикта. Однако наша команда особенная. Нас с самого детства специально готовили к этому состязанию, воспитывая из нас бойцов.
По сюжету мы опытные и крайне опасные люди. То, что нас выпускают на арену, на самом деле не совсем легально, но финансово благополучным дистриктам все сходит с рук. Всем известно, что такая практика существует. Все знают, что происходит, но все молчат. Причем трибутов из остальных дистриктов предупреждают опасаться нас, потому что, как правило, наши дистрикты побеждают. Спонсорство играет большую роль в играх. Спонсоры действительно могут изменить исход игры, так что если вам не оказывают спонсорской поддержки, то шанс на победу у вас мизерный, если не нулевой. Моему персонажу легко получить спонсорскую поддержку. Все знают, что он профессиональный игрок. Основная идея спонсорства — привлечь к играм народ со всего Панама. Каттон, возможно, один из лучших, если не самый лучший игрок, и находка для спонсора, потому что он очень опытный, и он знает, как завоевать признание публики. Дженнифер Лоуренс исполнила роль Китнис. Она просто замечательна и на сцене, и в жизни. Не буду кривить душой, увидев ее впервые, я был настроен скептично. Мне казалось, что она не справится. Однако она проделала огромный труд и доказала, что такая же цепкая и целеустремленная, как и Китнис. Мне кажется, она вложила в свой образ эту целеустремленность. Пита сыграл Джош Хатчерсон. Джош классный парень, замечательный человек. С ним было очень интересно работать. Он невероятно талантливый актер. Мне кажется, никому бы не удалось сыграть Пита так, как это сделал он. Он уловил его сущность, так что я прекрасно понимаю, почему выбрали именно его. Я рад, что мне посчастливилось поработать с ним на одной площадке. Я исполнила роль Мирты, метательницы ножей из второго дистрикта. Мирта злобная, саркастичная и опасная. Она умнее многих других трибутов и не только искусно владеет оружием, но и способна на всяческие уловки и ухищрения. Из-за этого ее персонаж мне очень интересен. Но в то же время у нее есть и слабая сторона. Ее тщеславие. Природные катастрофы и война разделили штаты на 13 дистриктов, во главе которых стал Капитолий. 13-й дистрикт попытался восстать против Капитолия, и правительство сравняло его с землей. Каждый год в память об этом остальные 12 дистриктов и Капитолий проводят голодные игры, в которых сражаются 24 трибута, парень и девушка из каждого дистрикта. Китнис очутилась в голодных играх, потому что жребий пал на ее сестру, Приму Уиллоу, господи, прелестный ребенок, и Китнис вызвалась добровольцем. В этот переломный момент становится понятно, как сильно Китнис отличается от всех остальных добровольцев, которые специально тренировались для участия в играх. В книге говорится, что истинная любовь в семье проявляется тогда, когда жребий падает на одного из членов семьи. Если выкликают имя вашего родственника, семья с ним просто прощается. А Китнис отважно рискнула своей жизнью ради сестры. Дженнифер Лоуренс исполнила роль Китнис. Она идеально подходит на эту роль и действительно воплощает в себе все черты главной героини. Взять любую сцену с ее участием, вы как будто перечитываете книгу. Все образы сразу всплывают в воображение, а на площадке все становилось еще более реальным. Размах съемок был грандиозным. Вы даже понятия не имеете, насколько, пока не окажетесь на съемочной площадке, не пройдете по коридору и не увидите здания, вагоны, трубы, по которым мы поднимались на арену. Все настолько реально, что приходит осознание. Ух ты, я действительно здесь. Когда я узнала, что с нами будет сниматься Стэнли Туччи, я сказала маме: «Мам, мне не верится. Кажется, я сплю, а проснусь, и все исчезнет».
Рут атрибут из 11-го дистрикта. Она не доедает, несмотря на то, что ее дистрикт отвечает за поставку продуктов в Капитолий. Рута способна выжить, потому что умеет добывать еду, а также хорошо лазает по деревьям, может прыгать с ветки на ветку. И еще у нее есть музыкальный слух. И в лесу с помощью сойки-пересмешницы она отправляет сообщение Китнис. Дженнифер — самая забавная и милая девушка на свете. Нам было очень интересно вместе. Мы постоянно смеялись и шутили, порой даже слишком много. И во время съемок сцены приходилось сдерживать себя, чтобы не засмеяться. Она потрясающая актриса, упорная и невероятно похожая на Китнис. Гэри — суперский режиссер. Он замечательно относится к детям и умеет найти к ним подход. У него самого двое детей. Они приходили на площадку. С ним было интересно еще и потому, что когда он пытался что-то объяснить, то выглядело это примерно так. «Я чувствую, что бла-бла-бла». «А, понятно». Он сам изображал персонажа, и это очень помогало настроиться. Зрителям очень понравится этот фильм, если они читали трилогию. Как будто кто-то взял книгу и превратил ее в реальность. И вдруг все стало таким живописным и интересным. Обещаю, кино будет просто захватывающим. Все будут просто в восторге.